Здравствуйте, дорогие друзья! Добрый день, дорогие гости! Всем-всем здравствуйте! Мы рады видеть вас в хорошем настроении, с волшебными улыбками на лицах. А знаем, почему ваши улыбки волшебные? Да потому что сегодня они зажигают звезды на необыкновенном, но очень важном фестивале, посвященном Году театра в России, волшебные звуки сцены. Наш сегодняшний фестиваль особенный. Он открывает дверь в замечательную страну, где живут волшебные мечты, надежды и таланты. И мы с огромной радостью приветствуем в этом зале самых неугомонных, самых творческих и самых талантливых. И вы сегодня будете радовать нас своими выступлениями. А сейчас все участники объединяют свои усилия для того, чтобы поприветствовать наше компетентное профессиональное жюри, которое будет оценивать ваши выступления. Батякова Надежда Нестеровна. Правильно, Надежда Германовна. Татьяна Федоровна. Коровина Ангелина Васильевна. Уважаемые жюри, на вас возлагается самая ответственная работа, самая трудная. Мы начнем, наверное, с жеребьевки. Сейчас по очереди. Вот, подходите, выбирайте понравившийся конверт участники. Начнем. Кто у нас заявлен на... Начнем с вокалиста, пожалуйста. Вокал. Я слышу удивительные звуки музыки. Каждый, кто не торопится, заглянул к нам в гости. Впрочем, я уже догадалась, кто к нам спешит. Там, где хорошее настроение и много улыбок, всегда есть место музыке и песне. Итак, первая номинация. На подмостках музыкального театра. Номер первый выступает Андреева Валерия. Андреева Валерия. Белый считает мили, сбил
Thank you.
Надежда Алексеевна Коровина и Роза Алексеевна Зайцева с песней «Иван Чай». Thank you.
греемся домовой, а потом пройду на речку за водою ледяной. Вдруг березовый подмавлю, золотым поленьем жар, а потом лоток поставлю старый русский самовар. А потом лоток поставлю русский самовар. Ах, печки у лавочки, ах, печки у лавочки, на печках ласково поют свежки. Вот одна лавочка, насядут парочки, полейте щуточку, старички. Ах, не дремлет край мой древний, погляди, не так просто. Шелушится все в деревне, но не скоро на поход. Срех под лёсы, бог улёсы, подряди крепенский дом. Заходите, люди, мы гости, вместе лавочки споём. Заходите, люди, мы гости, то мы вам распоём. Ах, печки у лавочки, ах, печки у лавочки, на печках ласково пою свежки. Вот одна лавочка, да сядут парочки, подвиньте чуточку, старички. Вот одна лавочка, да сядут парочки, подвиньте чуточку, старички. Солнце, и не трудно молчать, и не круто стало.
друг другу никто. Наш роман пересказан, мы читаем и рвем. И свои завета, и у нас на двоих будет прошлое разное, как и теперь у них. Скажи мне, пока. Я не буду целовать холодный друг. Никто не виноват, не виноват. И уехал, не уехал, не держу. А приехал, мне не нравится. Thank you.
сказки «Мама». «Мама. Первое слово» исполняет Елена Щелканова. Наклони мой низкий,
Нашей квартиры видно было широкую красивую Волгу. И мы с мамочкой ходили туда, только редко, очень редко. Мамочка давала уроки в нашем городе, и ей нельзя было гулять со мной так часто, как бы мне хотелось. Мамочка говорила: «Подожди, Ленуша, накоплю денег и прокачу тебя по Волге от нашего Рыбинска вплоть до самой Астрахани». Вот тогда и нагуляемся долго. Я радовалась и ждала весны. К весне мамочка прикопила немножко денег, и с первыми же теплыми днями мы решили исполнить нашу затею. Вот как только Волга очистится туда, мы с тобой и покатим, говорила мамочка, ласково поглаживая меня по голове. Но когда она тронулся, она простудилась и стала кашлять. Год прошел, Волга очистилась, а мамочка все кашляла и кашляла без конца. Она стала
прозрачная, как воск. И все сидела у окна, смотрела на Волгу и твердила: пройдет каша, поправлюсь немного, и покатим мы с тобой до Астрахани, Ленуша. Но каша или простуды не проходили. Лето было сырое и холодное в этом году. И мамочка с каждым днем становилась худее, бледнее и прозрачнее. Наступила осень. Над Волгой протянулись длинные вереницы журавлей, улетающих в теплые страны. Мамочка уже больше не сидела у окна в гостиной. Лежала на кровати и все время дрожала от холода. Как в то время сама была горячая, как огонь. Как-то раз она подозвала меня к себе и сказала: «Слушай, Ленуша, твоя мама уйдет от тебя, но ты не горюй, милушка. Я всегда буду смотреть на тебя с неба и буду радоваться на добрые поступки моей девочки». Я не дала ей договорить, и горько заплакала. И мамочка заплакала так же, а глаза у нее стали грустные-грустные. Успокоившись немного, мамочка снова заговорила: «Ты поедешь к твоему дяде, моему родному брату. Я писала ему о тебе и просила приютить сиротку. Что-то больно-больно при слове «сиротка» сдавило мне горло. Я зарыдала, заплакала и забилась у маминой постели. Пришла Марьюшка, кухарка, жившая у нас целые 9 лет, и вела меня к себе. Говорю, что мамаше нужен покой. Вся в слезах уснула я в эту ночь на Марьюшкиной постели. А утром, ах, что было утром! Я проснулась очень рано, кажется, 6:00, и хотела прямо побежать к мамочке. В ту минуту вошла Марьюшка. Сказала: молись Богу, Леночка. Боженька взял твою Машу к себе. Умерла твоя мамочка. Умерла мамочка, как эхо повторила я. И вдруг мне стало так холодно-холодно. В голове все зашумело, и Марьюшка, и потолок, и стол, и стулья. Все перевернулось и закружилось в моих глазах. И я уже не помню, что стало вслед за этим. Кажется, я упала на пол без чувств. После обеда, которому я едва притронулась, Марьюшка уложила в старый чемоданчик все мои платья и белье, напоила меня чаем и повезла на вокзал. Ей 15 лет, девчонка невысокая и очень худа. Письменосица, почтальонка под названием «Нюрка беда». В зной слякоть, в метели в стужу, сумкой кожаной наперевес. Развести Нюрке почту нужно, по 5 деревенькам окрест. Дома 2 младших братишек, мать болеет почти уже год. Слава Богу, отец фронта пишет, ждут и верят, что он придет. Он придет, и все будет как прежде, как в далеком-далеком вчера. Не ищи только Божьей надежды, и опять на работу пора. Ребятишкам картошка в печке, и с утра сумкой кожаной наперевес. А что в проголодь бегать легче, по 5 деревенькам окрест. В деревнях старики да дети, бабы в поле то сеют, то жнут. Почтальонку вдали приметят и сердечной тревогу ждут. Треугольник живой, удача, коли серый казенный конверт. Замолчат, закричат, заплачут, и померкнет в глазах белый свет. Защемит у девчонки сердишко от людского горя и бед. Тяжела эта сумка слишком, если там от беды привет. Вести черные похоронки, горе горького чреда. Письменосицы почтальонки без вины дали имя беда. Малолетка еще девчонка, только в косах полно седины. Письменосица, почтальонка, разносящая вести с войны. Баллада о матери.
Постарела мать за 30 лет, а вести от сына нет и нет. Но она все продолжает ждать, потому что верит, потому что мать. И на что надеется она? Много лет, как кончилась война, много лет, как все пришли назад, кроме мертвых, что в земле лежат. Сколько их кто далее всего? Мальчика без усых не пришло. Раз все прислали по весне, фильм документальный о войне. Все пришли в кино, и стар, и мал, кто познал войну, а кто не знал. Перед горькой памятью людской разливалась ненависть рекой. Трудно было это вспоминать. Вдруг с экрана сын взглянул на мать. Мать узнала сына в тот же миг и пронесся материнский крик. «Алексей! Алешенька! Сынок!» Словно сын ее услышать мог. Он рванулся из траншеи в бой, стала мать прикрыть его с собой. Все боялись, вдруг он упадет, но сквозь годы мчался он вперед. «Алексей!» — кричали земляки. «Алексей!» — просили, да беги. Кадр сменился, сын остался жить. Просит мать о сыне повторить. Просит мать о сыне повторить. Просит мать о сыне повторить. И опять в атаку он бежит. Жив, здоров, не ранен, не убит. «Алексей! Алешенька! Сынок!» Словно сын ее услышать мог. Дома ей все чудилось в кино. Все ждала. Вот-вот сейчас в окно, посреди тревожной тишины, постучится сын ее с войны. Хотела, поверьте, моего стыда вы не узнали никогда. Когда надежду я имела, хоть редко, хоть в неделю раз в деревне нашей видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить, и потом все думать, думать об одном и день и ночь до новой встречи. Но говорят, вы не любим, в глуши, в деревне все вам скучно. А мы ничем мы не блестим, хоть вам и рады простодушно. Зачем вы посетили нас в глуши забытого селения? Я никогда б не знала вас, не знала горького мучения, души неопытной волнения. Смерть со временем, как знать, по сердцу я нашла бы друга, была бы верная супруга и добродетельная мать. Другой. Нет, никому на свете не отдала бы сердце я. То высшим суждено совете, то воле неба я моя. Вся жизнь моя была залогом свидания верного с тобой. Я знаю, ты мне послан Богом, до гроба ты хранитель мой. Ты в сновидениях мне являлся, незримый ты мне был уж мил. Твой чудный взгляд меня томил, в душе твой голос раздавался. Неправда, я тебя слыхала, ты говорил со мной в тиши, когда я бедным помогала, или молитвой услаждала тоску волнующей души. Давно? Нет, это был не сон. Ты чуть вошел, я вмиг узнала, вся заолела, запылала и в мыслях молвила. Вот он. Неправда ли? И в это самое мгновение
Не ты ли, милое видение, в прозрачной темноте мелькнул, приникнул тихо к изголовью? Не ты ли с отрадой и любовью слова надежды мне шепнул? Кто ты, мой ангел ли хранитель или коварный искуситель? Сомнения разреши мои, быть может, это все пустое, обман неопытной души, и суждено совсем иное. Но так и быть, судьбу мою отныне я тебе вручаю, перед тобою слезы лью, твоей защиты умоляю. Вообрази, я здесь одна, никто меня не понимает, рассудок мой изнемогает, и молча гибнуть я должна. Я жду тебя, единым взором надежды сердце обнови, и сон тяжелый перерви, увы, заслуженным укором. Кончаю, страшно перечесть, стыдом и страхом замираю, но мне порукой ваша честь, и смело ей себя вверяю. Словесная стихла гроза, полная гнева, супруги супруга молча стояли друг против друга, сузив от ненависти глаза. Все корабли за собою сожгли, вспомнили все, что было плохого, каждый поступок и каждое слово, все не щадя на свет любви. Тихо, уже не до споров, каждый умолк в углу закусив, нынче не просто домашняя ссора, нынче конец отношений, разрыв. Все, что решить надлежало, решили. Все, что раздела ждало, разделили. Только в одном не смогли согласиться, это одно не могло разделиться. Там за стеною, в ребячьем углу, сын их трудился, сопя на полу. Кубик на кубик, готово, конец. Пес я, как сказка, вырос дворец. Милый, потерянными голосами молвили оба. Мы вот что хотим. Сын повернулся к папе и маме и улыбнулся приветливо им. Мы расстаемся совсем, окончательно. Так нужно, так лучше. И надо решить. Ты не пугайся, слушай внимательно. С папой и с мамой будешь ты жить. Смотрит мальчишка на ней встревоженно. Оба взволнованы, шутят им нет. Палец рот положил настороженно. «И с папой, и с мамой», — сказал он в ответ. «Нет, ты не понял». И сложный вопрос каждый ему втолковать спешит. Но сын уже морщит облупленный нос и подозрительно губы кривит. Упрямо сердце мальчишечье билось, взрослых не в силах понять до конца. Не выбирала и не делилась, никак не делилась на мать и отца. Мальчишка, как не внушали ему, он лишь мокрые щеки тер кулаками, не в силах понять, почему так лучше ему, папе и маме. Любви излишен, друзья, совет, трудно в чужих делах разбираться, пусть каждый решает, любить или нет, и где сходиться, и где расставаться. И лишь порой сумятицы дел, ссоре или в остросердечной драме, прошу вас вспомнить, увидеть глазами мальчишку, что драмы понять не сумел, и только щеки тер кулаками. Любовь, измена и колдун. Высоких горах, о беспутстве мечтая, сидела измена, худая и злая. А рядом же с нею сидела любовь, роскошное золото, косы плетая. И тихо вели, не скольчая спор. Она говорила, на свете нужны верность, порядочность и красота. Мы самыми честными быть должны. В этом и простота. Другая кричала, да кто ж тебе скажет за это спасибо? Поверь, что от смеха порвут животы. Даже рыбы жить надо красиво.
хитро и сурово. Где бы беззащитный, где лезть напролом. А если увидела что, хватай, разберешься потом. Нет, я не согласна бессовестно жить. Попробуй быть честной и честно любить. Быть честной, фу, зеленая чепуха. Да есть и что выше, чем радость греха. Однажды такой они подняли крик, что в гневе проснулся косматый старик, бесстрашный колдун, замечательный дед, проспавший в пещере 3000 лет. Схватил он любовь колдовской рукою, схватил он измену любовь рукою другою и бросил кувшин их, зеленый, как море, а следом за ними и радость, и горе, и нежные чувства, и полный обман, любовь, красоту и проклятый дурман. И вот он поставил кувшин на костер. Дым взвился над лесом, как черный шатер. Когда же там все переплавится и перемучится, какая же там чертовщина получится? Кувшин остывает. Опыт готов. По дну пробежала трещина. Кувшин разлетелся на сотни кусков. И появилась женщина. Дорогие мужчины, любите своих половинок такими, какие они есть. От вашего тепла любая женщина растает. И будет семена. Всего доброго. Начиная взрослеть, ты дорогу отыщешь свою. Ангел будет во след лишь смотреть, повторяя молитву свою. Как же ангела имя? Скажи, как мне его среди тысяч узнать? Это вовсе не важно, малыш. Мамой будешь ты ангела звать. Постоянно обо мне молились, но я любил совсем другую жизнь. Вино, друзья и сотни приключений мне прожигали сердце и глаза, и, убиваясь диким наслаждением, смотрел я в рюмку, а не в небеса. Мне не забыть, наверное, вовеки тот страшный день, отец мой умирал. У матери лились ручьями слезы, а я стоял хмельной и лепетал. Ну, где ж твой Бог? И что он тебя не спасает? Где спаситель твой? Что ты не встаешь? Без Бога люди тоже умирают, и ты, отец, в земле как все смеешь.
Отца похоронили, мать молилась, втройне молилась о душе моей. А сколько слез у ней тогда пролилось, я уже помню до скончания дней. Ну а тогда я думал по-другому. Молитвы матери сильнее яда были, и мать я ненавидел с каждым днем. И вот однажды я ушел из дома глубокой ночью, словно вор тайком. И тогда крикнул я, вот она свобода, теперь я болен в мыслях и делах. Не знал тогда, что жизнь это болото, ступил на кочку и увяз в грехах. И жизнь меня как щепку закружила, в водовороте суеты и зла. Вначале хорошо кружиться было, но вдруг заболела голова. И боль была такой страшной силы, ничто на ум не шло наоборот. Не жизнь казалась, а какая-то мука, какой-то страшный был водоворот. Метался я, не находя ответа, и вот однажды в летний сильный дождь на улице я друга встретил. Увидев земляка, почувствовал я дрожь. Ну, как там мать? Меня хоть вспоминает? Наверное, уж навеки прокляла. Хотел заехать, да все время не хватает. Сам знаешь, то работа, то дела. Дела, работа, так помолчал бы лучше, и дела твои нетрудно угадать. Я расскажу, ты только сердцем слушай о том, как позабыла тебя мать. Когда сбежал ты, мать твоя от горя, вся посидела, ведь тобой жила. И в любую, ненастье, в любую непогоду ушла на перепутье и тебя ждала. А когда и сил у ней не стало, и когда совсем уже светла, кровать к окну придвинуть попросила, смотрела на дорогу и ждала. Я побежал, ошпаренный, как ветром, и больше не думай ни о чем. Скорей увидеть, мать и раскаяться при ней во всем. Вокзал и поезд, всего лишь одно слово, виска стучала молота сильней. Хотел не думать, но в сердце снова скорей, скорей, скорей. Вот поезд встал, я вышел из вагона. Вот кладбище, за кладбищем деревня, а в сердце незнакомый стук. И вдруг отца я вспомнил, вдруг. И ноги сами как-то потянули заросшей и заросшей тропой. Отец, прости за глупую ошибку, ты был прав, а я был очень глуп. Я как сейчас вижу на глазах твою улыбку, а я зловонный, мерзкий, хлипкий труп. Но я заботой и любовью к маме клянусь, сотру все прошлое тебе, и ты наш папа будешь вместе с нами. А что, если мать уже в земле? И снова сердце бешено забилось, кругом темно, не видно дикий дом. И вдруг луна окрестность осветила, и я увидел рядом свежий пол. Да луна, да звезды только знают, как я со стоном на могилу упал. И мамин холмик обнимал, рыдая, и землю по сыновью целовал. Мама, мамочка, прости, родная, но не молчи, открой уста. Давай молиться вместе, дорогая, мама, умоляю, встань. Но холм молчал, дыша могильным пленьем. Кругом ни звука, словно мир уснул. И тут я понял, кто мне даст спасение, и с воплем к небу руки протянул. И эта ночь, последней ночью стала, моей безбожной жизненной ночи, она открыла мне слепые очи, и я увидел новый Божий мир. Теперь живу я с Господом Иисусом, моя в нем жизнь и радость, чистота, и никому сказать не побоюсь, что я не мыслю жизни без Христа. И когда я вижу перед собой картину, сгорбленную и молящуюся мать, а рядом с ней напыщенного сына, мне от души так хочется сказать: вы, матери, имеющие сына, прострите ваши руки к небесам и знайте, что молитвы ваших сил творите после смерти чудеса. А вы, сыновья, забывшие о Боге, взгляните на молящуюся мать и встаньте рядом, чтобы в этой жизни моей вам доли не пришлось узнать. Стихотворение молодого поэта Алтаузина, погибшего в годы Великой Отечественной войны. Письмо от жены. Там,
где явори мирно дремали, в тишине и прохладой полны, в незнакомом селе на привале получил я письмо от жены. И прочел я волнением объятый, дорогие для сердцу слова. На конверте был адрес обратный и отчетливый штемпель «Москва». А потом незаметно я снова все письмо перечел в тишине. Отзывалось в нем каждое слово самой нежной любовью ко мне. Я читал, и росла моя сила. Мне казалось, что вместе с женой тем же голосом мне говорила вся страна. Будь здоров, мой родной. Ну, обо всем мне жена написала. И в конце вместо слов о любви, вместо крепко целую, стояла: ты смотри, мой хороший, живи. Ну, а если от пули постылой, там шли точки неровной строкой. И стояла: запомни, мой милый, есть бессмертие в смерти такой. Буду жить, буду драться с врагами, кровь недаром во мне зажжена. Наше счастье топтать сапогами мы с тобой не позволим, жена. Над бойцами плыл дым от сигарок, за деревней гремел еще бой. И лежал у меня, как подарок, на ладони конверт голубой. Я смотрел, а улыбка сияла, и глаза были счастьем полны. Это родина мне написала чистым почерком верной жены. Послушайте, ведь если звезды зажигаются, значит, это кому-нибудь нужно? Значит, кто-то хочет, чтобы они были? «Вся жизнь — театр, а люди в нем — актеры», — сказал поэт и был, конечно, прав. На сцене 100 ролей сыграв, мы в жизнь идем играть другие роли. Номинация «Короткое дыхание театра» приглашается на сцену коллектив Узярского сельского клуба со сценкой «Две Маруси». Две Маруси. По соседству пятый год. У Маруси жили гуси. Был у гуси огород. Маня слухом укрывала, тень водила на плите. Дуня с ней конфликтовала. В связи с этим каждый день. Выходи быстрее, соседка! А не то не устаю, разнесу забор по щепкам и гусей всех перебью. Говори, где твои гуси ночевали в этот раз? Что пришла так рано, Дуся, принесла с утра мне квас? Кого ты ждешь? Ну ты артистка! А ну пусти меня в забор! Супер так, Каличка, говори через забор. Третий раз мне твои гуси пощипали огород. На тебе лица нет, Дуся. Что с тобой? Болит живот? Говори скорее, Твара, в доме Дида, полежи. Ну, главное, нет жара, обойдется, не тужи. Да какой живот? Ты слышишь? Гусей надо закрывать. Так болит, что еле дышишь? Так... врача надо позвать. Ты, глухой, не притворяйся. Этот номер не пройдет. Что? Да ты не сомневайся, урожайным будет год. Да какие урожаи? Отдыхает огород. Урожаи убежали. Я тебе не угрожаю, но за грядки не прощу. И тебя я уважаю. Час не вижу, два грущу. Да какое уважение? Кто вернет? Морков, Бурак. И я прошу прощения, если было что не так. Натравить лесу я рада, чтоб твоих гусей убрать. И я слышала, что надо месть холодной подавать.
Да включи свои ты уши, не неси тут всякий бред. Мне, Маруся, твои гуси причинили тяжкий вред. Съели зелень всю до грамма, не осталось бурака. Интересная программа. Я пошла смотреть, пока. Ты мне дурочку не хочешь? Я, мать, не шучу с тобой. Огород пропал от порчи, как полей святой водой. Фу ты, старая детеля! Мы поссоримся всерьез. Ну, да бог с тобой. Не верю. Среди лета вдруг мороз. Не хочу тебя обидеть. Ну, не верьте болтунам. Что с утра в окно увидят, то бегом объявят нам. Что ты трогаешь погоду? Гусей надо закрывать. Гуси съели бураки. У тебя по огороду колорадские жуки. Все, теперь станут размножаться. Все сожрут. Картошку, лук. Да перестань же издеваться. Ну при чем сейчас здесь жук? Да твои, Маруся, гуси пострашней того жука. Я согласна с тобой, Дуся. Тут Америки рука. Ты когда свои затворы на ночь будешь закрывать? Заморские партнеры нас стараются достать. Колорадских иммигрантов пора пользу извлекать. Перекрасить оккупантов штатам евро продавать. Снова в кучу собрала все и ни слова про беду. Так я и предполагала. Майка! Я с ума сойду! Вот, вот, смотри. Это капуста. На, гляди, дивись. Я напала, гудей пусто. Ты совсем косей, Борис. Да отравить только не вздумай. Понимаю, жалко труд, ведь я-то пасен. Сама думай, чистым должен быть продукт. Надо же, какое сострадание! Мол, так важен огород. Да гусей боишься, Маня, да их отрава не берет. Твои птицы очень прытки. Все в хозяйку, ну точь-точь. В огород пришли улитки, а я чем могу помочь? Так страдаешь год из года от заразы этой всей. Ну какой прок от огорода? Заведи лучше гусей. Это просто истязание! Замолчи, тебя прошу! Динозавров твоих, Маня, на дух не переношу! Да они как террористы не дают спокойно жить! Проиграли футболисты? Ох, надо ж, надо, какая! Не соседка, грани! Не ори! Я не бухая! От тебя ушах свинит! Мне давно становится ясно. Притворяешься глухой, если на, слышишь прекрасно. Если дай, не в зуб ногой. Знаешь, милая подруга, мы друг друга не поймем. Да. Песью жить туго, а что делать? Проживем. Я сама уже как гуси скоро буду гоготать. Это глаз. Поверь мне, Дуся, надо быстро его снять. Обладать надо терпением, чтоб с тобой в соседстве жить. Ты, Малина, говорите, меня хочешь? Ну, я про это говорила. Ну, все. Беда. Пришел склероз. А я себя не наварила. А хотелось бы мороз. Может, следующим летом я варенье припасу. Но этим времени нету. Целый день гусей пасу. Жуки, гуси, огороды. Я зачем сюда пришла? Так вот, дары природы по соседству принесла. Я признаюсь тебе, Дуся, как мне повезло с тобой. Прибавляют весе гуси, да и греб тужить цену. Что-то тяжко мне, Маруся. Это не исключено. Ты устала? Иди, Дуся, отдохнуть тебе пора. Я ничто тут не забыла. Что со мною? Не пойму. Нет. Ты пустая приходила. Нет, чужой, ни к чему. Что-то я сказать хотела. Но не вспомню. Боже!
скорее иди домой. По душам поговорили и спокойней будет спать. Все проблемы обсудили, завтра встретимся опять. А вы не ссорились, Маруся? Да ты что, наоборот. Ну иди, меня ждут гости, а тебя ждет тогда роллы. Или у бабуси, Дусенька. Им что трагедия, что драма, как ни взгляни на них, актер любой, и главное для них увлечь всех зрителей игрой. Новые русские бабки, Пантелейский сельский дом культуры. Софи Лорен.
Седьмой класс, сценка «Каменный век». Сценка «Каменный век». Жизняка уже зняка. В конце ледникового периода жизнь стала просто невыносимой. Страшняка, холодняка. Температура постоянно падает. Вампиряка, кусака. От комаров нет никакого спасения. Мамака и папака, ругака. Родители не понимают наши проблемы. А учителяка, о, зверюка. Зато учителя такие добрые и внимательные. Неплохо бы едака. Я так проголодалась. Хотя бы мамонтака. Слона бы сейчас съела. Потерпи-ка. Не спеши. Скорята бы кусята. Через урок пойдем на охоту. Звонака, не слыхака? Здравствуйте, дети. Я очень рада вас видеть. Да, чего-ка из учака? Напомните, пожалуйста, что вы проходили на прошлом уроке. Макака-превращенка. Вы нам рассказывали, как труд сделать из обезьяны человека. Верняка. Правильно. Домашняка-задаваха. Я вам задавала изготовить предметы, полезные для человечества. Проверяка-выполняка. Сейчас посмотрим, что у вас получилось. Выходяка. Доске. Каменяка-молодяга. Я изготовил сверхпрочный инструмент. Людяка-ударяка. И можно сражаться. Каменяка-забивака. Выполнять различные ремонтные работы. Упражняка-поднимака. А также тренировать. Отличняка. Садись пять. Кто еще жилака? Грибняка-универсака. Я изготовил универсальное орудие труда. Едака-помогака. С его помощью можно пообедать, не испачкав руки. Земляка-рыхляка. Выполнять различные садовые работы. Полосака-причесака. А также быстро и аккуратно сделать прическу. Отличняка. Садись пять. Кто еще жилака? Есть еще желающие. Во, механяка-велосипедяка. Это механическое средство передвижения, называется велосипед. Догоняка-мамонтака. На нем удобно охотиться на диких животных. Земляка-открывака. Осваивать новые территории. Катака, просто так. А также совершать прогулки на свежем воздухе. Разреши-ка испытака. Можно попробовать. Больняка-ударяка. Как больно. Костяка-сломака. Я, наверное, переломала все кости. Мамака и папака вызывака. Пусть родители завтра зайдут ко мне в пещеру. Папака-наваняка. Папа в командировке. Мамака в пещеряка отдыхака. А мама поддерживает огонь. Единяка. Неудовлетворительно. Ребяка, велосипедяка, бяка. Дети, никогда не изобретайте велосипед. Единяка. Ребяка, помогака. Уроки от меняка. Учителя, едака. Им бывает и больно, и холодно, и волнение порой не унять. Но с улыбкой сияющей и молодо вам на сцене и дальше блистать. Готовится коллектив Ашинского сельского дома культуры со сценкой миниатюры из кинофильма «Ирония судьбы» или «С легким паром». Она отзывчивая.
и ведет общественную работу. Она висит на доске почета. Но я не инвалид. Я не тот, за кого вы меня принимаете. Не придуряйся. Присаживайтесь. Ну чего тут толпиться? Да мы на одну секундочку. Можно вы считать нам советы незнакомы. Как ваше отчество? Васильевна! Мы с Надеждой Васильевной знакомы с 11 часов. Да? Да. Странно. И болит, не дурачься. Ой, пусть подурачится, это у него так мило выходит. А я не болит. Нравится ваше отношение? Ой, очень-очень. Ой, надо полотенчик, а то выстрелит. Не надо, я аккуратно. Наденька, с Новым годом вас! Ой, ребята, с Новым годом! За ваше семейное счастье! Ой, Ипполит Георгиевич, а вы слышали, как наша Надя поет? Не знаю, не слышал. Ты что, ему еще ни разу не спела? Это моя непростительная ошибка. Я не люблю самодеятельность. Это не самодеятельность. Давайте нашу. Вагончики. Вагончики. Донецкую состав отправится. Вагончик тронется, перрон останется. Стена кирпичная, часы вокзальные. Платочки белые, платочки белые, платочки белые, платочки белые, глаза печальные. Начнет выпытывать купе курящие, про мое прошлое и настоящее. На брустре города пусть удивляются, с кем распрощалась я, с кем распрощалась я, с кем распрощалась я. С кем распрощалась я, вас не касается. Откроет душу мне матрос в тельняшечке, как тяжело на свете жить, бедняшечке. Сойдет на станции и распрощается. Вагончик тронется, вагончик тронется, вагончик тронется. Вагончик тронется, а он останется. На Тихорецкую состав отправится. Вагончик тронется, перрон останется. Стена кирпичная, часы вокзальные. Платочки белые, платочки белые, платочки белые. Платочки белые, глаза печальные. Братцы, хорошо-то как? Ой, ребята, с Новым вас годом! Ну ладно, все, пойдем. Надька, да я тебя поцелую. Ой, какая ты счастливая. Хороший мужик, положительный. С Новым годом вас. Спасибо, девчонки.